И вытаскивает там, наверное, что-то жидкое. Жидкость вытащить не может. Вот, потащила. Ест отдельно. Ну, куница. Здесь и не скажешь, что это кошка. Я тебе говорю, она на кошку не похожа. Она именно вылитая куница. Вот это такое ощущение, как будто ее, блядь, куница кота кошку выебала, или наоборот. Ну, это лакаем. Это лакаем. Так покажи, как ты берешь и кушаешь. Вот так, да. С миски вытащили и поели. Молодец. Ну, это потому что там суп. Кашу кушала по-другому. Все вытаскивала. Вот она вытащила и ест. Хрустим. Тебя снимаю, тебя. Стопроцентная куница, бляха-муха.